Друзья, сейчас я вам расскажу, как разбирать вот такой пылесос Аудра. Аудра такой пылесос, как его разобрать и починить. Часто в нем бывает такое, что провод, друзья, не складывается и он перестает работать. Для всего пылесоса, для полной разборки и сборки нам понадобилась только отвертка. Плоскогубцы, друзья, не понадобились. Ключики вот я тоже взял, друзья, не понадобились. Вот смотрите, видите, ключи не понадобились, плоскогубцы не понадобились. Все только для этой отвертки, чтобы такой пылесос разобрать. Вот здесь, друзья, винтики. Откручиваем вот здесь, друзья, винтики отверткой. А здесь ручка прикручена тоже отверткой. Вот, видите, вот такая ручка, друзья, вот она прикручена отверткой вот такими вот винтиками. Видите, вот так вот вкручена. Вот поэтому вот только отвертка. Легко, винтики пошли, друзья, легко. И вот мы снимаем крышку и посмотрите, что здесь. Видите, что здесь, друзья? Здесь такая, друзья, катушка. Видите, катушка такая, друзья, с проводом. Вот она отошла и не работает. Мотор то работает, то не работает, то работает, то не работает. Поэтому надо как-то замутить провод напрямую, что ли. Сейчас посмотрите, как мы будем мутить провод. А это, друзья, посмотрите, это выключатель. Видите? Это выключатель такой вот он. Не работает, как всегда не работает. Его можно тоже выключить. Ну, выкинуть в смысле. Потому что из-за него потом проблемы. Катушка тоже, видите, как она крутится легко, как... Ну, вообще какое-то барахло, я вам скажу. Вот смотрите, как разбираем. Раз, чик, сняли. Потом поворачиваем его сюда. Вот, чик, сняли. И теперь мы поднимаем вот это вот, видите? Сейчас покажу, а то руки заняты. Вот смотрите, видите, вот я его и перекинул. Да, вот тут вот эти вот откручиваем. Тоже опять-таки отверткой. Вот эти вот винтики, вот эти откручиваем вот так вот. Да, откручиваем вот эти винтики. Короче, этот пылесос очень легко собирается и разбирается. Ракета очень тяжело по сравнению с этим. Вот смотрите, друзья, это при том, что я не мастер и вообще по сути ничего не умею чинить даже. Руки заняты, но не могу поднять эту штуку, чтобы вы посмотрели. Вот видите, какой мотор, смотрите. Какой здесь простой мотор в нем. Видите, как тут сделано, смотрите. Вот, видите, какой мотор. Простой мотор, это что я ничего не умею делать, я не мастер, это может супер. А вот это, кстати, выключатель вот торчит. Выключатель, друзья, торчит. Вот эти провода, все в порядке. Вот смотрите, видите, как я вытащил, это я открутил. И вот эта катушка, сейчас подключим провод напрямую, потому что эта катушка еще подведет нас, так сказать. Вот, посмотрите, друзья, видите, вот эта вот штука была прикручена вот так. Оказалось, все-таки, я говорил, что все пошло, но все-таки понадобилось еще вот такой ключ. Вот видите, чтобы тут открутить. А крутится наоборот, резьба наоборот. Не так, как вся, а наоборот. Резьба, вот такое, видите, тут пружина такая мощная вот в нем. Вот смотрите, теперь это вот открутили, видите. И вот смотрите, два провода, вот и что тут получается. Вот два контакта, видите, такие контакты идут. Вот как действует система. Короче, смотрите, наверное, что... Понимаете, эти контакты, их надо все время подгибать, они все время становятся назад. Вот, все время становятся назад. Поэтому лучше всего, зачем этот сматывающийся шнур? Обрежу сейчас ножом и приделаю провод напрямик, друзья, в этом пылесосе. Вот, смотрите, друзья, видите, я вот зажигалкой провод сейчас отпалил. И сейчас провод приделаем сюда, будет надежно. Вот, друзья, смотрите, как я примутил. Паяльника у меня нет сейчас. Пришлось примутить вот так провод. Это сейчас ножницами бац обрежем. Вот смотрите, друзья, теперь пашет пылесос, видите? Тянет. Дует. О. Вот, видите, какой пылесос, друзья?